Добрый вечер. У тебя, наверное, возник уместный вопрос. А может и не возник, если ты, конечно, преисполнился, блядь, в своем познании. Какого хуя я делаю... Так. Какого хуя я делаю вечером на побережье озера с костром? Ответ этому воля. Да. Да, я, блядь, здесь просто потому, что я, блядь, захотел быть здесь. И все, и других мотивов не нужно здесь искать. Я шел ради того, чтобы идти, жег ради того, чтобы жечь. И все в этом же духе. Конечно, спускаются сумерки, становится немного криповато. А еще и костер, блядь, как будто сырой, падла, нихуя не разгорается. Но, когда он разгорится, так сказать, он будет оправдывать свое существование, я думаю. И у меня есть две сарделины, знаете. Если бы кто-то из вас, условно говоря, ты, был бы сейчас здесь, я бы поделился второй сарделькой. Ну а если бы ты был очень голодный, я бы и первую, наверное, отдал. Блять, вот древесина, она то ли, сука, мерзлая, то ли, блять, сырая. Но судя по тому, что костер нихуя не прогорает, вероятнее всего это, блять, не знаю. Вы, наверное, не услышите, но сейчас шумят сосны. И с них падают небольшие фрагменты снега. Да. Ладно, надо поторопиться с огнем, потому что так надо. Так. Но у меня металлический штатив, и то, что я в лесу, меня не смущает. В конце концов, эволюция сделала нас самыми умными и самыми быстрыми машинами для выживания и убийства. Поэтому, если в мире есть люди, которые уже научились симулировать льва и показывать, як он рычит, то я думаю, бояться нашему поколению человечества нечего. В конце концов, что, блять, может быть опаснее льва? Наверное, два льва, я не знаю, нахуй. Ну или коронавирус, кстати, вот хорошая тема для обсуждения. Сейчас только костер разведу. Гори же ты, падла, блядь. Я сейчас как ставропольский акцент сделаю, нахуй. Если ты, сука, не будешь гореть сейчас, то я крайне опечален. Потому что бумаги становится все меньше и меньше. А сумерки-то надвигаются. Блять. Тут каждый шорох может смутить. В конце концов, это лес. Круто. Так, ну давайте пробовать поджигать всю эту ебатеку. Интересно, как эта камера пишет звук? Я уже запамятовал. Последний раз я что-то на нее снимал, это была реклама Шай, блядь. И звук там, право признаться, был неплох, но также следует отметить то, что оператор ходил, приткнувшись к нам. В общем, я пребываю здесь, ну, не в лесу, блядь, а в целом в отъезде из своего города.
собственно, те, кто следят, знают об этом. Уже около 2 недель и... Сука, надеюсь, я не потушил ничего. О, нормально. Ну, другое дело, блядь. Так, теперь... Но ветер идет, блядь, как бы... Как бы ветер идет на меня. То есть мне следует с этой стороны, блядь, подтыкать, я думаю. Ну, я имею в виду бумагу для розжига. Блин, темнеет действительно быстро. Порядка 10 минут и освещение уже, блядь, поменялось. Ну, блядь, вот он горит. Горит же, сука. Но все равно тухнет, падла, блядь. Оставляя лишь фрагменты пепла, блядь, от бумаги. Гандон. Давай, блядь. Нахуй еще газеты печатать, ну, если вы, блядь, даже разжечь костер не можете помочь. Причем газеты сухие, я в этом убежден. Вон, блядь, горит. Так, теперь не свистеть. Теперь делаем вот так вот. Так. Ну ладно, я еще накидаю хвороста, мне не сложно. Ну, видимо, он сырой, ему просто просушиться надо. И все пойдет. Блять, это дерево, походу, еще живое. Иначе я хуй знает, как объяснить то, что... Да. Ладно, пизду. Но я его не вырывал, знаете, вот сразу хочу вас разубедить в том, что я тут, блядь, вандалил и врежу экологии, вся хуйня. Зеленые ребята, я ничего не делал. Я просто искал древесину. И это то, что мне попалось на пути в моих поисках. Так, ну и что? Ну, потихоньку вроде что-то начинается. Не знаю, распердится это ебельт или нет, но будем верить в лучшее. Ну, пахнет дымком, знаете, пахнет древесиной. Это уже знак хороший, блядь. Хотя бы не паром и газетами, ёб твою мать. Хотя, вот знаете, интересная такая странность. По сути, если сжечь газету и рядом сжечь костер, запах дыма, он фактически мало чем будет отличаться, потому что, блядь, возможно, я удивлю сейчас многих, поэтому будьте осторожны. В общем, бумагу делают, блядь, из дерева. Понимаю, понимаю. Кстати, где-то, блядь, на Байкале целлюлозно-бумажный обрабатывающий, блядь, завод, предприятие, засрало, блядь, озеро до экологического бедствия. Естественно, Байкал, блядь, никакой иной. Вот потом и думай. А? Что-то ёбнуло, слышали? Я тоже слышал. Ну, вроде бы что-то получается из этого. Хотя надо еще древесину найти, пока полностью не стемнело, поэтому я сейчас смещусь за камеру в поисках, блядь, дерева. Ну, его знать, где его, правда, искать. О, я вижу ветки.
Так, ну вот я и вернулся с двумя дронами, блядь. Таких немалых, внушительных размеров. Что мне подсказывает, что они десятки лет, блядь, уже как погибли. Потому что очень сухая древесина. Но оно и к лучшему. Как бы. Так. Что ж, сейчас я доломаю эти запасы, блядь. Здесь костер уже к тому времени будет более-менее в форме, как говорится. И начну жарить сардельки, да, да. Я, блядь, не вегетарианец, не веган, нахуй. Я могу есть мясо, блядь. Да, какого хуя я, блядь, должен отказывать себе в возможности питаться мясом, блядь. Чё за гуманистические, блядь, нахуй претензии у людей? Я ж, блядь, не красного окуня, нахуй, какого-нибудь вымирающего жру, а ебаную сарделину, блядь, из свиньи, из фермы, ёб твою мать. Или с кого там их, нахуй, делают, блядь. Че, блядь? Если кто-то живет, сука, для того, чтобы потом показаться у меня на тарелке, блядь, я ничего против не имею. Если кого-то рождают для того, чтобы он оказался на тарелке, я тоже ничего не имею. Человек вторгается, блядь, в процесс эволюции. То есть, иными словами, блядь, звери плодятся уже не в лесах, не на лугах своим ходом, блядь, а в загонах, в огромных гаражах, нахуй, чтобы их жрали, блядь, люди. Я не знаю, насколько надо быть ебаном, чтобы отстаивать то, что, ой, блядь, это вмешательство в дикую природу, ёб твою мать, блядь, вы истребляете животных, это негуманно, нахуй, посмотрите на этих плачущих свиней, бля. Пиздец. Я плачущих свиней, нахуй, в очереди в поликлинике множество раз видел. И что, блядь, их же от этого никто не ест, ну. Хотя да, тут скорее даже аргумент в вашу пользу. Ну какого хуя вообще? Так, наушники ебаные. Ну наконец-таки, блядь, что-то с этим костром начинает... Бля, хапанул. Наконец-таки что-то с этим костром начинает получаться. Я полагаю, на камере меня еще видно темным силуэтом, который бродит на фоне снега. Верно? Ну, скоро я подрублю Night Vision. Да, да, у этой камеры есть, блядь, функция Night Vision. Не понял, нахуй. А, все, понял, нахуй. В общем, воля. То ли воля, то ли не воля. И речь сейчас будет не о заслуженном, блядь, комике, нахуй, Пауле, блядь, Воле, которого вы могли знать по рекламе сухариков бородинских, блядь, или там по синглу, блядь, хочу, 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 о, блядь, хочу, ё, блядь. Блядь, он опять тухнет. Ну что ж ты, сука, будешь делать-то, блядь, а? Воля. Воля — это то, что лежит за пределами явлений, которые составляют материю наших впечатлений. Потому что давайте, бля, разбираться. Смотри. Конечно же, все это заимствовано, и авторского тут мало. Может быть, авторское будет только советы по практическому применению, так сказать, этого дерьма. Прикладные, блядь. В общем, есть явление, да, нахуй? Например, костер. Не знаю, его вряд ли видно на камере, ну, блядь, не столь важно. Костер, да? Условно говоря. Костер существует для нас как явление ровно до тех пор, пока мы с помощью форм чувственности, которые нам доступны, типа там зрение, осязание, обоняние, блять, обоняние в том числе, пока он воздействует на наши формы, так сказать, чувственности, он создает явление, место которому происходит во времени и пространстве, которые тоже являются двумя категориями нашего восприятия. Вот.
И костер, как бы, он существует в каждый конкретный момент времени, когда мы на него смотрим, условно говоря, да, в последовательности. То есть есть причина, да, блядь, я собрал древесину там, поджег всю эту ебалу, но почему эта хуйня загорелась? И вообще, блядь, что такое огонь? Ёб твою мать, он опять тухнет, подожди. Фу, блядь, ну давай ты уже нахуй распердись-то, сука, сколько древесины уже заебал, блядь. Вообще не понимаю, какого хуя. Ну пиздец. Вот вам еще одно доказательство того, что в мире нахуй ты ничего, блядь, сука, не решаешь, блядь. Вот огонь загорелся, да, нахуй, только потому, что именно в это время, именно здесь, блядь, я, нахуй, совместил древесину и использовал известные нам ранее свойства горения, блядь, да, и поджег эту хуйню. Ну вот видите, он, блядь, потух. А почему, нахуй? А что так? А что случилось, ёпту? Абсолютный штиль, блядь. Использовался рожек, древесина уже, по сути, просохла. Ну а что, а почему? А потому что хуй во что, блядь, ты не имеешь, нахуй, власти над волей мира, блядь, понимаешь? Ты имеешь власть только над явлениями, да, которые отображают эту волю, так сказать. Как сказал бы Артурка, блядь, являются ее объективизацией, да, то есть сами явления это суть объективизация воли. Волю в самом себе, ее как бы, блядь, не познаешь нахуй никак, от слова, блядь, совсем. Но объективизацией служит явление. Вот видишь? Сука, загорелся. А я, блядь, абсолютно ничего не... Воля. Вот вы, блядь, сидите там в своем ебаном Красноярске, блядь, ноете о том, как вы хотите, блядь, в тайгу, в какую-то нахуй, чтобы, блядь, там, не знаю, построить юрту и жить под открытым небом, что звучит, конечно же, прекрасно, я с этим даже спорить не стану. Ну какого дьявола ты сидишь, блядь, и не прилагаешь особых усилий к этому? Кстати, ветер поменялся, теперь он южный, блядь. Так, Night Vision в помощь, как говорится. Оп. Что-нибудь видно? Нихуя не включил Night Vision, да? Здравствуйте. Так. Ну теперь ты включил? Не, нихуя не включил. Быть следует. Вот, теперь включил. Рад вас приветствовать в 28-м выпуске «Выживание без купюр». Как бы купюр у меня нет, есть лишь костер, дикая природа. Сейчас я нахожусь в лесах Карелии, и все, что у меня есть с собой, это 2 сарделины и хлеб в нарезке, упакованный в пакет. Мне нужно выдержать и выжить 30 минут до эвакуации. Тем временем сумерки уже наступили, как вы можете видеть. Ладно.
Что ж там такое? А, это, блядь, какой-то индикатор ебливый. Но памяти у меня еще в достатке. Зарядка, правда, садится. Ладно, давайте жарить, ёпту, бля. Сказал бы. Не знаю, кто так сказал бы, блядь, наверное, никто. Клинический мудак, блядь. Так, в общем-то. Сейчас я вам покажу, так сказать, обзор, блядь. Вы же ради этого здесь собрались. Смотрим. Так. Смотрим. Вот они. Сарделочки. Так. Одну обрываем. С мясом у меня разговор простой, блядь. Вижу, нюхаю, кладу на место, ухожу, блядь. Но не в этом случае, я очень голоден. Так, ну давай, сука. Сука, упаковали же еще, падла, блядь. Да, ну давайте. Сарделеон. Так, я еще сожгу к ебе, не надо медленно. Ну кого хуй, гори давай, ёпту, бля. Вот, блядь. Это я еще понимаю, нахуй. А знаете, что помогло развести этот костер? Правильно, нахуй, моя воля, блядь. Воля моя мне подсказала дышать, блядь, в этот пламя. О, автомобиль на той стороне озера по дороге проехал. Видимо, не такая что-то, бля, природа и дикая. Так вот, если мы принимаем то, что явление это лишь суть явления, блядь, которые замкнуты, нахуй, в своем времени, пространстве, нахуй, и своих законах природы, которые там проявляются, то мы понимаем, что за всем говном лежит воля. В общем, блядь, ну пример. Пример из книги, нахуй, афоризмов житейской мудрости, в общем. Или, по-моему, нет, мир как воля и представление. Жук, олень, блядь, еще будучи личинкой, когда он живет в чреве дерева, прогрызает себе путь наружу ровно в том размере, в котором ему понадобится, если он самец, и у него будут рога, понимаете? То есть личинка такая, опа, нихуя, не вдупляет вообще абсолютно никак, блядь. Вот как ты сейчас, сидя за, блядь, компьютером. Кто она, мужчина или женщина? Вот как ты сейчас, блядь, сидя за компьютером. И тут ее резко осенять. Ебать. Мне нужно, нахуй, ебануть такое дупло. Ёб твою мать, блядь. Я знаю, что все соседи, нахуй, которые рядом со мной тут пасутся, имеют такие маленькие дырочки, да, на выход на волю. Но я, блядь, предчувствую, что я, сука, буду крупным парнем, нахуй. Вот и он, короче, выжирает себе здоровую такую лунку, нахуй, в дереве, блядь, в стволе. Рождает, у него рога, нахуй, вырастает, и он, блядь, улетает. Откуда он знал, хуй его знает, абсолютно непонятно.
Блять, звуки криповые на самом деле, блядь, честно. Вот, блядь, так и горит. Для того, чтобы жить в согласии со своей волей, сука, если ты сейчас потухнешь, блядь, нужно делать жертву. Что есть, блядь, жертва? Жертва нахуй, это наша жизнь. А иными словами, жизнь в зависимости от единой воли. Единой воли нашего существа. Никто нахуй не выкупит, но я, бля, объяснять не стану. Знаете, на стримах, если интересно, спросите, блядь. Блять, ну нормально горит, нахуй, а чё тухнет? Вот. Если учесть, да? Я немножечко сейчас в телеологизм ударюсь. Если учесть, да, что смерть это результат такого процесса, как жизнь, а мы являемся явлениями и ничем иными. Явлениями подконтрольными самими себе в какой-то мере, да? Благодаря сознанию. То для того, чтобы чего-то действительно достичь, мы должны принести процесс в жертву самому, бля, процессу. То есть, иными словами, вот, бля, я хочу денег, нахуй. У меня идея, да? Хочу, блядь, начать, там, не знаю, сбывать автомобили, там, или я не знаю. Ладно, я в сферу творчества пойду. Хочу начать, там, рисовать картины, чтобы их, сука, покупали. Ох, ебать. Так и горим. Не знаю, блядь, может она уже готова? Не понимаю, почему он, блядь, тухнет. Нихуя себе, как темно. О, это уже хороший знак. То ли сарделина лопнула, то ли палка, блядь. Фу, блядь. Кожурки. Ладно, я на своем примере объясню. В общем, перед Новым годом у меня была идея. А я вроде в прошлом видео этот пример приводил, ну похуй. Идея, но я ее сейчас просто разверну в более широком градусе. Вот там машинка едет. У меня была идея снять фильм про шизов. Что же случилось? Почему все пошло по пизде? Дело в том, что я слишком щепетильно отнесся. Ну, это даже неверное будет, наверное, высказывание. В общем, есть идея, да? То есть есть конечная цель, к которой ты стремишься. На пути достижения этой цели существуют некоторые макропроцессы, да, внутри этого большого процесса. И когда я сосредотачивался на каждом из них, то мое сознание, не будь я ёпту человеком, находило приемлемый для меня результат внутри каждого из этих процессов небольших.
менее значимо. И в итоге я настолько, блядь, углублялся в эту ебалу, что это все получалось вычурно и не настоящим. А для того, чтобы кино действительно было кином, ёпта, бля, нужно жертвовать, блядь. То есть, вот снимать нахуй и снимать. И стараться, блядь, выразить одну идею. То есть, не могу сказать... О, кто-то едет. Проехал. Не могу сказать то, что этот процесс более дедуктивный, чем индуктивный. Скорее, напротив. Здесь больше роль играет индукция. Окей, метафорой, аналогией. Хоть это и нихуя не аргумент, но я здесь не спорить, блядь, пришел. Я хочу воткнуть палку. Если я жертвую, что я делаю? Я беру вот так вот, не глядя, оп, воткнул, она стоит. Я ощущаю, что она стоит, имеет опору. Ну, здесь нихуя не имеет. Вот, стоит. Если же я задамся конкретной целью, блядь, чтобы палка стояла, нахуй, я буду подминать снег вокруг, блядь, создавать такой твердый, нахуй, пласт, блядь, сугроба там, да, чтобы в итоге воткнуть там, блядь, на глаз выверить градус там. Вот это нахуй неправильно нихуя. Если у тебя цель воткнуть палку, блядь, то ты не еби голову, как ты ее будешь втыкать, а втыкай палку, понимаешь? Это в доверии к миру все на самом деле познается. Если ты не доверяешь миру, который тебя окружает, то ты как бы и хуй пососешь на самом деле. О, нихуя себе мыло, бля. Ну-ка. Вот, бля. А крепо. В общем, на 33 минуты ебалы записал. Потом нарежу что-нибудь. Лайла Тоф, всех люблю.